Здравствуйте. В общем, подрамник прогнил кусок, часть подрамника. Получается, вот кусок трубы мы вырезали с подрамника. Так, вот он. Здесь был, получается, у нас. Выгнил. Остальная вся часть нормальная, крепкая. Взяли часть трубы. Хорошей, новой. Вставили ее туда, забили. Сейчас будем обваривать. По кругу с двух сторон. И все, в принципе.